Ребята, привет! Знаю, многие ждали это видео. Сорян, что с опозданием немного приболел. Давайте соединим все возможные стуки, грохоты, скрипы Лады Весты в одном в этом ролике. Чтобы новички или те, кто не может понять, откуда звон, смогли хоть как-то ориентироваться и знали, куда копать. И сразу скажу, все, что перечислю, не у всех проявляется, и у меня в том числе. У кого-то полная тишина, а в автомобилях 18-19 года вообще нареканий должно быть меньше. Какие-никакие работы над ошибками АвтоВАЗ все-таки производит. Ну, во всяком случае, я на это надеюсь. Итак, первый пункт, и давайте немного предыстории к нему. Может, вы помните, что в первый год продаж АвтоВАЗ предоставлял персонального менеджера, непосредственно работника завода, на 6 месяцев, которому вы могли звонить, жаловаться и все что угодно. В рамках приличного, конечно же. После покупки, когда я проехал первый километр, и был скрип втулок и какое-то бухание сзади. Искали во время поездки с приемщиком и персональным менеджером место посторонних шумов. На что он мне ответил, что у вас ведро может быть в багажнике. Я был тогда расстроен непонятными звуками, ответил, что ведро это то, что делает ваш завод. Ну, конечно же, я был расстроен, а он промолчал. Но доля правды в его словах может быть, и первое, что может стучать и болтаться, греметь и перекатываться, это посторонние предметы в вашем автомобиле. Это у меня только для вас все убрано. Обычно тут и ледянки, сани, снежколепы, лопатки, формочки, детский походный горшок. Своим жестким ковриком я накрываю воздушного змея, им же прижимаю силиконовую смазку и незамерзайку. Еще можно посмотреть, хорошо ли закреплена запаска. Сама крышка багажника тоже может постукивать. У некоторых ее замок неплотно обжимает кронштейн. Вот это место я поначалу обклеивал изолентой, уплотнял, так скажем, но потом на пару миллиметров получилось его опустить с помощью своих же болтов. Еще есть вариант поиграться с вот этими втулками. Они имеют резьбовую прорезь, можно углубить или наоборот. Номера у меня как спереди, так и сзади имеют вклеенные мягкие проставки. На неровностях они тоже побрякивали. К самой стойке и балке нареканий нет. Все просто и надежно. У людей были стуки из-под верхней опоры, туда вставляли металлическую или паранитовую прокладку, вырезанную по форме. Ссылку на форму прокладки я оставлю в описании. А также рассыхается нижняя резиновая подушка пружины. У меня вся в трещинах и примятая. Давайте перейдем в салон. Направляющие двери, кстати, тоже скрипит. Все время брызгаю смазку. Здесь сзади скрипела задняя полка в местах соприкосновения со стеклом. Видеоразборы и проклейки этого элемента есть на канале. Также скрипела пластиковая накладка треугольного окошка. Просто уплотнил все места крепления. Когда покупал Весту в 2016 году, перечитал кучу отзывов о первых партиях Весты. И были жалобы на гремящие втягивающие катушки ремней безопасности. Как сзади, так и спереди. Владельцы снимали заднюю полку, пластиковые накладки спереди, затягивали, вставляли дополнительные шайбы. Меня этот косяк сборки обошел, но нельзя его исключать даже в свежих партиях. Если сидим впереди, то у нас могут скрипеть ручки дверей, сами карты дверей, за щитком приборов или комбинаций приборов также. У меня такое было и есть видео на канале с разбором этого узла. Еще из-за мультимедиа у некоторых был скрип. Также крышка перчаточного ящика. Либо постукивает, либо концевик лампы освещения ящика не до конца дожимается крышкой. У меня тут стоял клейкий уплотнитель, но он отвалился и концевик временно дожимает ксерокопия паспорта. Это опять же не у всех, а грехи сборки, скажем так. Сам корпус бардачка издавал скрип, я его проклеил, видео также есть на канале. Могут на неровностях постукивать солнцезащитные козырьки. Опять же не у всех. Пассажирский по гарантии именно из-за стука об обшивку потолка мне поменяли. В первых роликах упоминал, по-моему, об этом. А еще у меня скрипела центральная накладка на руле. Ее проклеивал уже сам персональный менеджер, это была его инициатива. Но сейчас руль новый, опять же по гарантии, из-за потертости нижней вставки. И посторонних шумов в нем я не наблюдаю. Возможно, процесс контроля над качеством комплектующих потихоньку налаживается. Прежде чем перейдем к моторному отсеку, давайте еще быстро по ходовой и внешней части. И здесь никаких тайн и новинок нет, разумеется, втулки. Они ужасно скрипят, мне их несколько раз и меняли, и смазывали, но они все равно скрипят, особенно во влажную погоду. Также стойки стабилизатора, наконечники рулевые и суппорты. Обо всем об этом тоже есть видео на канале. А вот как раз таки шаровые амортизаторы с подушками ходят на Весте нормально. По ним нареканий минимум. Могут громыхать противотуманные фары. Какую-то из них я проклеивал по корпусу, сейчас уже точно не помню какую. Об днище кузова может постукивать тросик ручного тормоза. На первых партиях практически у всех рвался резиновый, как его назвать, кронштейн, крепление средней части выхлопной системы. Пусть будет так. Я все ждал, когда он
порвется у меня, но спустя почти 3 года он все еще цел. Возможно, повысилось качество комплектующих, возможно, просто повезло. Также не нужно забывать о различной наледи, кусках грязи, на элементах подвески, на листе защиты, разумеется. Еще есть такие литые диски, мне они встречались пару раз. Форма отлива у них такая, что попавший камень может долгое время бренчать во внутренней части диска. Это тоже надо иметь в виду. И давайте подкапотное пространство. Знаю, что основные косяки, такие как перетирающиеся патрубки и гремящую накладку двигателя, в новых автомобилях уже исправили. Своей я, к примеру, немного подпиливал выемку, чтобы не терла сапун. Постукивает также подушка двигателя, лечится просто, пшикаем силиконовой смазкой и временно слушаем тишину. Ну или меняем подушку. Если механика сама по себе не тихая, то у робота плюс ко всему иссыхается смазка в актуаторе, и он начинает скрипеть при нажатии газа. Особенно в жаркие дни. Еще громко цокает клапан абсорбера. Лучше его не трогать, тише все равно не станет. И скажите мне, дорогие друзья, кто заметил уже что-нибудь необычное? Если заметили, сами ставьте лайк. Это именно то, о чем я говорил в прошлом ролике. Возможно, вы об этом знали, но я нет, и мой дилер тоже. Львиную долю стука в моем случае, а ведь от всех остальных грохотов я практически избавился, издает вот этот вот резонатор и сам пластиковый патрубок от резонатора к корпусу воздушного фильтра. Поэтому для теста сюда и был вставлен кусок материала для проклейки и шумоизоляции. Кстати, именно им я проклеивал и перчаточный ящик, и комбинацию приборов. Резонатор совсем выкинуть не получится, он нужен для гашения звука, хотя энтузиасты на драйве все же есть. Сейчас сделаю вставочку с тем, как все это гремит. Возможно, будет вам знакомо. Вот он весь здесь ходит ходуном. С драйва же фотография резонатора в разобранном виде. Сам резонатор прикручен крепко, но тут аж две причины стука. Первая — это железный кронштейн и фиксатор, за счет которого резонатор крепится. Кто-то из них перетерся и разболтался, скорее всего, конечно же, пластиковая часть. Вторая причина — патрубок. Точно так же. Либо потерся, либо сидит неплотно, что со стороны самого резонатора, что со стороны корпуса воздушного фильтра. Дилер связался с заводом, и угадайте что? Это не гарантийный случай, разумеется. Потертый руль, который мы не поменяли, попадает под гарантию, а разболтавшийся резонатор нет. Я вообще не вижу логики, если честно. Новый резонатор в сборе с патрубком — это просто кусок пластика, который у дилера стоит 2800 рублей. Но знаете, какое предписание у завода в случае сильного постукивания? Обмотать изолентой. Ну, мне так дилер сказал. Да, все просто, сами делайте выводы об отношении АвтоВАЗа к потребителям. Я так думаю, обмотать сам фиксатор и концы патрубка, чтобы они не болтались. Но я пока просто прижал тканью патрубок вместе с корпусом, убедился, что да, звук от него исходил, в прижатом состоянии грохота нет. Потеплеет, станет чище и суше, буду разбирать, как-то уплотнять, чтобы не было свободного хода пластиковых деталей. Но если не брать во внимание различные звуковые эффекты от Весты, то ее подвеска, клиренс, вот по-честному, очень радует. Особенно сейчас весной. Мокрый снег, колея... Пусть их боятся корейцы. Я перечислил то, с чем сам столкнулся, то, с чем столкнулись другие владельцы. Если у вас есть примеры других косяков и грохотов Весты, то делитесь об этом в комментариях. Давайте дополним всю эту картину. Я очень рад за тех, у кого тишина. Хотя уж, простите, не верю. Но в свежих ладах все может быть, кстати. Также не забывайте про мой калькулятор расчета стоимости 1 километра пробега. Это не конкретно про Весту, но вы можете посчитать, во сколько именно вам обходится каждый километр пути на вашем автомобиле. Ссылочку, конечно же, оставлю в описании. На этом все. Всех люблю. Всем пока.